Вот, возьмите, это моя Спасибо. мама испекала мне рождение моей любимой бабушки. А вы знаете, все болезненные ощущения разом куда-то пропали. Да, и я уже чувствую себя гораздо лучше. Передай привет своей бабушке. Вы знаете, мне так страшно идти, меня там ждет лох. Думаешь, мне было не страшно, когда я шел к Людоеду? К Людоеду? Да, со своим чародеем обращаться во все, что он, jamais, так, наверно, sich, не пожелает. желает. — все ты доедешь. Даже можно не заметить в кладовку проникать! — Сначала он превратился в огромного льва. Я испугался, конечно. Потом попросил его превратиться в маленькую мышку. Один прыжок, Жить, друзі. А я всегда знала, що наш, всегда всегда наш котик герой. Иди спокойно своей бабушке, а мы всегда будем рядом. Акторській майстерності навчитися дуже складно і тому такою важливою є робота вчителя. Він навчить тебе дослухатися до своїх друзів, довіряти їм, покаже, що значить справжній командний дух. А робиться все це за допомогою цікавих вправ на увагу, координацію рухів, емоційну пам'ять та пластичність. Ці веселі вправи покажуть тобі, що таке справжня єдність. Тут тебе навчать і співати, і танцювати. Адже цей колектив ставить повноцінні мюзикли, з якими і Бродвей не соромно підкорити. Ну тут краще займаються, тут учать. Как правильно выходить на сцену, как выступать, как не бояться сцены. Мне нужно больше уверенности на сцене, больше эмоций, больше заниматься в театре и ну, больше ролей разных. Але найголовніше, як на мене, це сам виступ на сцені. Ця безмежна ейфорія і єдність зі своїм героєм. Це прекрасне відчуття, коли сотні уважних очей дивляться лише на тебе, коли дослухаються до кожного твого слова. І ти вже сам не можеш відрізнити, де життя, а де казка. Плохой артист, який не волнується. До сих пор вихожу на сцену, волнуюсь, але друзів, преподавателів також... меня как-то вдохновляют, и выходя на сцену, я уже чувствую себя свободно очень. Выступая на сцене, у меня такая радость, но и волнение, и все перебариваю в самой себе, а захожу за кулисы, и такое фух, расслабление сразу идет. Наконец-то мы это сделали. Волнуешься, думаешь, что все, все сейчас забудешь, все провал, но Ты сосредоточился и выступил на первое место. Кайф в том, что ты получаешь удовольствие, ты выходишь на сцену, ты вот зритель, как будто ты зритель. Вот так. И сам от тебя получаешь удовольствие. Очень нетерпимая, очень боюсь, меня трясет. Это очень страшно. Ну а вона говорить, до що спокійно, спокійно, вийшла на сцену, і все хорошо. Та важливо все ж таки знати цю тонку межу, де правда, а де вигадка. Про це нам і розповіли наші артисти. Як воно вживатися у образ іншої людини. Або зовсім і не людини, а наприклад, у вишеньку. Вішенка Треба... треба... понимать, какая она сладкая, кругленькая, розовенькая, красивая. к этому надо привыкать. К каждой роли надо подойти индивидуально, вот, надо привыкнуть, надо как-то выкнуться. а потом даже если ты не учил текст, как-то сам сам это привыкаешь и вот она само учится. у репертуаре народного детячего театра синяя птица П'єси, що стали дитячою класикою. І незважаючи на те, що ці твори широко відомі, кожна вистава несе глядачеві щось нове, свіже, незвичайне. Кожна вистава колективу це пошук нових несподіваних рішень у сценографії, музичному супроводі та хореографії. І найважливіше це групова та індивідуальна робота з юними акторами, репетиції, репетиції та ще раз репетиції. Ешь хотя бы ложечку. Ну что ж, слушай. Однажды маленькой принцессе она была похожа на меня. Да. Ведь все принцессы чем-то похожи, на народу. Так вот, однажды маленькой принцессе понравилась луна. Дотянуться до нее, но у нее это не получалось. Когда принцесса собралась на чердак, потом на крышу, а потом и на дымовую трубу, но все равно не могла дотянуться до Луны. И принцесса начала горько-горько плакать, а ее слезы капали прямо к нам на очах. Мы хотим, чтобы в нашей пьесе брали участие все. Ну, чтобы в этой пьесе был смысл, чтобы эта пьеса учила чему-то, и чтобы зрители были рады видеть нас на сцене. Многие мамы и папы, которые потом приводят своих деток, являются нашими выпускниками. И это тоже, я считаю, что это тоже победа. Потом мы говорим о несыгранных ролях, о конкурсе о нашем знаменитом. Многие ребята здесь говорили об этом. В этом конкурсе принимают участие родители. Это тоже наша победа, потому что вот те родители, которые э, хотели себя видеть в жизни с театром рядом, и у которых не получилось это, вот они привели своих детей, и сейчас с ними рядом играют в этой страничке семейного театра. Это тоже то, чем мы гордимся. Моя мама, она здесь занимается занималась. Играла в не... спектаклях, не сыгранных ролях. Самое интересное, как она играла, <laughs> я даже не знаю, как это не сыгранная роль называется, ну, пасу посу гусенка. Я хочу быть или режиссером-постановщиком, или сценаристом. <laughs> Ух ты! Что-то пишешь уже сам? Ну да, я писала Небольші, ну, на і, е, е, я пишу стихи. Всі вони дуже різні: педагоги, діти і батьки. Але разом цікавий і складний творчий колектив однодумців, закоханих у театральне мистецтво, свій театр Сіня Птиця. Когда я прийшла з это мені було там стрела так страшновато, Ну а теперь я не я с удовольствием хожу в этот коллектив. Я хочу ходить и каждый раз я бегу, можно так сказать. Сегодня мы познакомились с ними талантливыми маленькими актерами. Якщо ти теж вважаєш себе талановитим, то надсилай нам своє відео на електронну адресу або пиши листа в соціальній мережі і може саме ти станеш наступним учасником нашої програми. До нових зустрічей у сонячному колі.